все в штанах, скроенных одинаково, при усах, в пальто и в котелках. Я похож на улице на всякого и совсем теряюсь на углах. Как бы мне не обменяться личностью, он войдет в меня, а я в него. Я охвачен полной безразличностью и боюсь решительно всего. Проклинаю культуру, срываю подтяжки, растопчу котелок, растерзаю пиджак. Я завидую каждой отдельной букашке, я живу как последний дурак. В лес к озерам и девственным елям буду лазить как рысь по шершавым стволам. Надоело ходить по шаблонным панелям и смотреть на подкрашенных дам. Принесет мне ворона швейцарского сыра, у заблудшей козы надаю молока. Если к вечеру станет прохладно и сыро, обложу себе мохом бока. Там не будет газетных статей и отчетов, можно лечь под сосной и немножко повыть, или украсть из дупла вкусно пахнущих сотов, или землю от скуки порыть. А настанет зима, упираться не стану, буду голоден, сыр, малокровен и гол. И пойду к лейтенанту, к приятелю Глану, у него даровая квартира и стол. И скажу: лейтенант, я российский писатель, я без паспорта в лес из столицы ушел. Я устал как собака, и веришь, приятель, как 700 аллигаторов в зол. Люди в городе гибнут, как жалкие слизни. Я хотел свою старую шкуру спасти. Лейтенант, я бежал от бессмысленной жизни и к тебе захожу по пути. Мудрый Глан ничего мне на это не скажет, принесет мне дичины, вина, творогу. Только пусть меня Глан основательно свяжет, а иначе я в город сбегу.